уходит тьма, светлей восток, и сумрак прячется за горы, чтоб солнце золотой поток собою наполнял просторы. Жизнь щедро делится дарами, рождается земной огонь. Природа служит человеку, как карабахский дикий конь. Тих воздух рядом с древним храмом, он полон запахов цветов. Плоды истории содержат цветение будущих садов. Ветра с огнем слагают песни, вперед манит ковер пути, и с каждым шагом все чудесней волшебную тропой идти. Гость возвращается домой, воспоминания храня о водопадах и горах, о землях ветра и огня. Вновь радушно, как и прежде, страна приветствует гостей, страна друзей, страна надежды, Азербайджан, страна огней.